А вы помните свою первую любовь? Да, конечно. Хоть прошло столько лет, до сих пор помню. Звали ее Марина. Очень красивая была брюнетка. Ей было лет 18. Я был, конечно, постарше. Она училась на первом курсе филфака. Глаза карии. Всегда они мне нравились. После учебы всегда она готовила вкусные кексы. Она вообще любила и Вкусно готовила. Ну, конечно, любил не только за это. Мне всегда нравилось с ней проводить время. Как развивались ваши отношения? Ну, все было замечательно. Даже, можно сказать, зашло дело к свадьбе, но после продолжительной встречи полгода мне пришлось уехать на заработки в другой город. Домой стало, естественно, возвращаться раз в месяц только. Из-за таких длинных перерывов в этом возрасте понимаете. То есть встречи начала, были редкими? Да, встречи, к сожалению, были редкими. У меня была жизнь уже как бы насыщенная. У меня тут учеба, сессии. Ну, прошло еще полгода, и я понял, что уже потерял ее. Вы все равно ее вспоминаете? Ну да, естественно. Не всегда, конечно. Такой не будешь никогда. Даже, может, пройдет там лет 30-20. А что такое любовь, по вашему мнению? Ну, в двух словах. Ну, вопрос, можно сказать, трудный даже. Любовь, это каждый по-своему понимает. Для меня, например, любовь, это когда ты можешь, не задумываясь, отдать жизнь за другого человека. Очень хорошее определение.